Привет, друзья! Сегодня я поделюсь с вами историей нашего первого путешествия в Румынию, в небольшой, но удивительно красивый город Синая. Это путешествие стало для нас настоящим приключением, с неожиданными трудностями, бюджетными лайфхаками и яркими моментами, которые мы запомним на всю жизнь. Если вам нравятся такие истории и полезные советы, пожалуйста, поддержите меня лайком и обязательно подпишитесь на канал, ведь впереди еще много увлекательного и интересного. Итак, поводом для поездки была медицинская конференция, которую мой муж просто не мог пропустить. Это было обязательное мероприятие для повышения квалификации. Но мы решили совместить его рабочую поездку с нашим первым совместным мини-путешествием, ведь даже на 5 дней разлучаться нам не хотелось. Конференция длилась 5 дней, а значит, нужно было позаботиться о жилье, еде и прочих расходах. Мы понимали, что расходы будут немаленькими. Сама конференция стоила 70 евро, и все остальное, включая дорогу, питание и проживание, нам нужно было оплатить из своего кармана. Средств у нас было немного, ведь большую часть денег мы недавно потратили на свадьбу, а затем на покупку машины. Кстати, сама поездка тоже оказалась под вопросом. За день до выезда наша машина начала капризничать. Возникли проблемы с коробкой передач, мы срочно поехали в сервис, где нас заверили, что с двигателем все в порядке, а коробку передач можно будет перепрограммировать позже. И, несмотря на все сомнения, мы решили рискнуть. Чтобы минимизировать расходы, мы заранее купили еду. Это стало для нас настоящим спасением. Продукты в Синае оказались дорогими, как и питание в кафе и ресторанах. С собой мы взяли все, что могло не испортиться в дороге. Сухую колбасу, хлеб, лапшу быстрого приготовления, чай, кофе и воду. Синая – это горнолыжный курорт, окруженный лесами и горами. Даже просто выйти из виллы, где мы остановились, было невероятно приятно. Вокруг свежий воздух, природа и потрясающие виды. Каждый день мой муж отправлялся на конференцию, которая проходила на английском языке, а я гуляла по окрестностям. Свое жилье на 5 дней мы также нашли заранее и забронировали его через сайт booking.com. Мы нашли хороший недорогой вариант в горах, посреди природы и прекрасного леса. Ах, да, и будьте готовы к тому, что вместе с оплатой за жилье вы заплатите туристический налог, который составляет порядка 5, может быть, $10. Неожиданно, не очень приятно, но сделать придется. Привет! Привет, красавица! Как дела? Киса. Здесь и правда очень красиво. Прям по-доброму завидую тем людям, которые там живут. Им реально есть на что посмотреть и с удовольствием жить, с удовольствием вставать каждое утро, смотреть, любоваться этой красотой, пить кофе. Просто потрясающе. Только посмотрите, как здорово. Здесь кругом горы и лес. Очень красиво. Только посмотрите, какие красоты я обнаружила вокруг. Я забрела в лесок, решила посмотреть,
как тут. И чем выше забираешься, тем лучше видны горы. И они почти что со всех сторон окружают. Сейчас заберусь еще выше. Посмотрим, что меня там ждет. Я думаю, будет очень интересно. Go! Ну что ж, несколько слов и о самой конференции. Проходила она в здании казино. Это здание является памятником архитектуры. Да, очень красивое. Красивое как снаружи, красивое также и внутри. Только посмотрите, какая красота ожидает нас внутри. После мы пошли гулять и исследовать окрестности далее уже вдвоем. Посмотрите, какие замечательные, прекрасные виды нас ожидали.
Смотрите, какой сейчас будет забавный момент. Очевидно же, что у песика просто не было шансов, но он же не мог не попытаться догнать эту белочку, правда? В Синае есть два уровня канатной дороги. Первая поднимает на высоту 1400 метров, а вторая на 2400 метров. Мы купили билеты на оба уровня. А мы готовимся к полету на телекабине. Будем смотреть на горы. Первый уровень подъема 1400 метров стоил по 60 румынских леев на каждого взрослого, итого 120 румынских лей, что составляет примерно 30 евро или 600 молдавских леев. Первая часть пути — это большая кабина, где вместе с вами едут еще человек 15. Но вот дальше начинается настоящее волшебство. Вас ждет маленькая кабина на 2-4 максимум человека с полностью прозрачными стенками. Ехать в такое одно удовольствие. И уже во второй раз мы снова оплатили билеты, взяв уже вариант подороже и поднявшись на высоту 2400 метров. Короче, оно того стоило. Очень красиво. А мы все идем и идем. У нас есть пауза между спуском на фуникулере, а Витя хочется выше и выше. А у меня сейчас будет сердечный приступ. И я вроде бы немножко спортсменка, но здесь даже у меня пахнет кровью во рту после такого подъема. А вот зато Витьке похер. Идет и идет. Фу. Пошла и я. Когда мы поднялись на высоту 2400 метров, нас встретила настоящая зима. Мороз -5, снег, а вокруг белоснежные горные вершины. Не видно ни конца, ни края. Это был невероятный контраст. Буквально полчаса назад внизу светило солнце, цвели магнолии и сакуры, а здесь суровая, но невероятно красивая зима. Мы замерзли, но остались в полном восторге. Если вы решите ехать в Румынию, посетить Синаю, вот несколько советов. Первый – еда. Заранее возьмите с собой все, что можете, особенно если бюджет ограничен. Продукты питания и даже рестораны с кафе здесь очень дорогие. Наличные. Берите евро или доллары. Местная валюта – это румынский лей, и выгоднее менять ее заранее. Планируйте бюджет. Даже маленькие расходы вроде чаевых, которые здесь включены в счет, могут вылиться в круглую сумму. Вот такое получилось наше первое путешествие в Румынию, и несмотря на все трудности и ограничения, это был потрясающий опыт. И если вам понравился мой рассказ, подписывайтесь на канал, впереди еще больше историй о путешествиях и полезных советов.
Всем хорошего дня!